А тут, ну, прям меня немножко вот задело то, что начали разговаривать. По мне не похоже, я участвовал в двух гуманитарных операциях, был и на Донбассе, и был и в Сирии. И хочется на самом деле, да, я действующий офицер. На самом деле действующий. И хочется, наверное, дать понять просто, о чем на секунду говорил вот этот мужчина. Бро, этого человека зовут Миша, мы с ним... Вот, именно о чем говорил Михаил, что, Миш, просто люди... Мы с ним были в одном месте. Да, люди гражданские, людям очень тяжело это понимать. Ну, я не знаю. Миш, то, что ты видел, они это не видели и даже не представляют, поэтому... Ну, может, они этого не понимают. Да, мы диалоги сейчас... А давайте будем мириться, кто чего понимает, будем это все вспоминать. Хочется о мире и надежде, гуманизме, доблести. Но что-то мне уже не пишется, как прежде. На одежде кровью патриотов. На белесом вороте рубашки расцветут гвоздики. Цвет заката 40 лет провел на этой пашне 9 граммов грубым дипломату. Говорите, что страшны у градов залпы. Что Донбассу колыбели пели, страшен взор ребенка, что без мамы и без папы, что его укрыли при обстреле и не уцелели. Страшен артобстрел, что накрывает город под картечь осколков, в поиск ближайшего подвала арки. Страшно, когда в окружении гражданских убивает голод рядом с заминированным ящиком гуманитарки. Страшно, когда нет нигде покоя. Страшно, когда вместе людным юзом по 12 мирных в мир иной без боя под колесами сталью груженных большегрузов. Страшно, когда в стрельбище аллеи, стадионы, клубы, рестораны и бежать зигзагами подальше, поскорее, с мыслями, что умирать так рано. И зияют раны дырами по миру. Мы на смерть с экрана, дома без забот. Далеко Донецк, Алеппо и Пальмира. Безразличие путь в никуда, на эшафот. Безучастность отвернет от Бога, не смотреть, не видеть, прятать взор к нам с косой. Старуха не найдет дорогу, чтобы тоже расстрелять в спину в упор. Мир уже вовек не станет прежним. Горн трубит для агитаторов всеобщий взор, сбор. Пишем, пишем на листовках, не пройдет террор. А так хочется писать о мире и надежде. Спасибо.